Гости подумали, что это Наполеон, а это шикарный сметанник всего из 3 ингредиентов. Для этого торта даже духовка не понадобится, и продукты настолько простые, что найдутся на каждой кухне и в каждом доме. Безумно нежный и пропитанный торт, уверяю, он станет вашим любимым. Сохраняйте рецепт, делитесь с друзьями в соцсетях и подписывайтесь на канал «Готовим дома». И поделитесь, пожалуйста, в комментариях, из какого города или из какой страны вы меня смотрите. Я очень рада поближе познакомиться с каждым из вас. Беру 200 грамм сметаны и кладу в миску. Сметану можете брать любой жирности, жирность моей сметаны 20%. К сметане добавляю 200 грамм сахара. Сахар можете класть по вкусу, кто-то любит больше, кто-то меньше. Также добавляю чайную ложечку ванильного сахара для приятного аромата и все хорошо перемешиваю буквально 1 минутку, чтобы сахар немного растворился. Здесь у меня 400 грамм муки. Добавляю к муке 2 чайных ложки разрыхлителя и все хорошо ложечкой перемешаю. Теперь частями добавляю муку с разрыхлителем в тесто к сметане с сахаром. Замешиваю тесто сначала ложкой, пока оно еще достаточно жидкое, и как только можно будет взять его в руки, начинаю замешивать руками. Тесто готовится очень быстро, замешивается за пару минут. Месим просто до объединения ингредиентов, и когда тесто соберется вот в такой вот шар, оно уже готово, можем раскатывать этот шар на столе, подкатываем его в большой жгут. Вот так вот все очень просто, посмотрите, пару движений и красота. И как я уже говорила, за что я просто обожаю этот торт, для него нам не понадобится совершенно никакая духовка, будем готовить его на сковороде без духовки. А также, как вы уже заметили, он готовится всего из 3 ингредиентов – сметана, сахар и мука. Получившийся жгут теста, вот эту колбаску, делим на 8 или 10 частей, в зависимости от диаметра, от размера ваших будущих коржей. Теперь беру кусочек теста, стол подпыляю немножечко мукой и вот так вот аккуратненько раскатываю при помощи скалки кусочек теста в тоненький пласт. Подпыляйте пласт теста мукой, чтобы он не прилипал к столу, к рабочей поверхности. И при помощи тарелки или у меня, например, кольцо для торта, я вырезаю круг по размеру, по диаметру моей сковородки. И сразу же ставлю разогреваться сковороду, сейчас будем с вами выпекать коржи. Лишнюю муку с коржей можете стряхнуть при помощи кисточки, чтобы мука не горела. Это тесто на сметане получается просто отличное. Коржи раскатываются очень легко, быстро, практически никаких усилий прикладывать не нужно. Берем корж и выкладываем его на сухую, горячую, разогретую сковородку. И когда корж подрумянится с одной стороны, вуаля! Аккуратно переворачиваем, можно вот так, как блинчики, и буквально еще пару минуток подрумяниваем с другой стороны. Не поверите, друзья, корж уже готов, уверена, что вы даже глазом моргнуть не успели. Вот такой вот чудесный рецепт. Готовые коржи складываем в аккуратную стопочку, а пока остывает первый корж, мы с вами точно так же раскатываем второй корж и подрумяниваем его с 2 сторон на сковородке. Огонь делаем умеренный, чтобы корж румянился, но не горел. И тем временем, пока коржи у нас с вами румянятся на сковородке, мы с вами успеваем раскатать все остальные коржи, потому что готовится такой корж, раскатывается, вырезается буквально за 1 минуту. Только посмотрите, сколько заготовок у меня уже получилось, так что если вам удобнее, вы можете одновременно подсушивать, подрумянивать коржи сразу же на 2 или даже 3 сковородках. Главное, не упустите и следите за тем, чтобы коржи не горели, а приобретали красивый светло-коричневый, такой золотистый, аппетитный румяный цвет. Опа, готово. В смысле, переворачиваем корж и даем ему зарумяниться с другой стороны. Тем временем, друзья, посмотрите, сколько обрезков от коржей у нас осталось. Конечно же, все пускаем в дело. Снова собираем обрезки, формируем такую колбаску-жгутик и делим на равное количество кусочков. И продолжаем жарить наши чудесные сметанные коржи на сковороде.
Эти коржи готовятся очень быстро, буквально как блинчики, но по вкусу, конечно, это никакие не блинчики, а очень вкусные, хрустящие, настоящие коржи для торта. А как они пахнут ванилью, бесподобно, божественный аромат разносится по всему дому. Из этой порции теста у меня получилось всего 16 коржей, и парочку коржей я потом пущу на украшение торта. Эти коржи, которые пойдут на украшение, можете зарумянить чуть-чуть посильнее, чтобы цвет и вкус были более ярко выраженными. И как видите, здесь даже духовка не нужна, торт на сковороде готовится еще быстрее, чем в духовке. Сами коржи не сильно сладкие, но сладкий, вкусный, нежный крем их отлично пропитает и добавит как раз столько сладости, сколько нужно. Так что тортик в самый раз, всего в меру, и он действительно изумительный и готовится, как вы видите, просто моментально. Для этого шикарного сметанного торта крем у нас будет тоже сметанный. Мне хотелось, чтобы мой крем получился погуще. Я купила в магазине обычную 20% сметану и на ночь просто выложила ее на марлю. Со сметаны стекла лишняя сыворотка, и она получилась такой густой, как деревенская. Как говорится, в такой сметане даже ложка стоит. Итак, в миске у меня 600 грамм уже отвешенной сметаны, добавляю к сметане 200 грамм сахарной пудры и чайную ложку ванильного экстракта. Ванильный экстракт можете заменить ложечкой ванильного сахара. Крем шикарный, очень простой, ничего взбивать не нужно, вам даже миксер не понадобится, просто все хорошо перемешаем. Все уже готово, дорогие мои, начинаем собирать тортик. Тарелку для подачи или блюдо, на котором мы будем собирать торт, немного смазываю кремом, для того, чтобы торт не ездил по тарелке и было удобно его собирать. Выкладываю первый корж, для того, чтобы блюдо для подачи, тарелка, на которой будем подавать торт, оставалась чистой, без жирных разводов крема, в общем, чистой и красивой. Просто проложите ее пергаментом вот таким вот образом. Тогда в конце, когда мы соберем с вами торт, мы уберем пергамент, и нас будет ждать красота, которую можно будет сразу же ставить на стол. И еще один маленький секретик, друзья. Если я хочу, чтобы мой торт очень быстро пропитался и не нужно было долго ждать, я смазываю коржи обычным молоком. Да-да, это очень удобно и очень быстро экономит время. Такие вот хрустящие коржи очень быстро пропитаются за счет молока. Вместо молока вы можете использовать пару ложек сгущенки, также немножко развести водичкой, перемешать, и получится вот такая пропитка, сиропчик для торта тоже прекрасно подходит. И, конечно, что, друзья, самое главное в торте? Для меня лично самое главное в торте – это крем. Чем больше крема, тем вкуснее. Поэтому я рекомендую крема не жалеть, класть его побольше, но, конечно, следите за тем, чтобы крема хватило на весь торт. И если вы такой же любитель крема, как и я, в крайнем случае можете приготовить 1,5 порции крема, тогда уж хватит наверняка. Тем временем, любимые мои, тортик мы уже собрали, он уже практически готов. И завершающий момент, хорошенько обмазываем торт со всех сторон оставшимся кремом. Буквально пару столовых ложек крема отложите, в мисочку положите, затяните пищевой пленочкой в контакт, оставьте в холодильнике, он пригодится для завершения украшения нашего торта. Можно оставить торт просто на тарелке, а можно заключить его в кольцо, как это сделаю я, потому что я хочу придавить торт небольшим грузом, для того, чтобы он получился более ровный и все слои хорошо пропитались. Накрываю торт еще одним коржом, пока кремом смазывать его не буду, хорошенько прижимаю, прикрою пакетиком целлофановым или пищевой пленкой и придавлю небольшим грузом. Уберу торт в холодильник, можно убрать его на пару часиков, а можно оставить на ночь. Как я люблю повторять, любимые мои, чем дольше торт пропитывается, тем он получается вкуснее. Так что все зависит от того, сколько у вас есть свободного времени на пропитку торта. А тем временем нам нужно измельчить пару коржей для торта.
Измельчаем в крошку при помощи кухонного комбайна, если у вас есть такой агрегат, или при помощи обычной скалки. Просто положите на разделочную доску коржи, поломайте их и пройдитесь сверху скалочкой, все прекрасно измельчается вот в такую вот чудесную крошку. Мы с вами будем украшать этой крошкой торт. Измельченные коржи пересыпаем в тарелочку, отставляем пока в сторонку и достаем из холодильника наш очаровательный тортик. Он уже прекрасно пропитался сметанным ванильным кремом и ждет не дождется, чтобы попить с нами чайку. Посмотрите, друзья, уже такая красота получается. Сверху смазываем тортик оставшимся кремом. И хорошенько со всех сторон обсыпаем торт крошкой от коржей. Это такой домашний удобный вариант украшения таких тортиков. Я хочу приготовить торт немножечко в оригинальном таком стиле, поэтому по центру ставлю чашечку, обсыпаю по краям. И точно так же можно ручками, можно лопаточкой проходимся по краю тортика и обсыпаем бока торта измельченными коржами. Все готово, любимые мои. Убираю мисочку. И теперь посмотрите, вот такой маленький секретик. Вы всегда можете легко использовать его для украшения ваших тортов. Берем обычную шоколадку, овощечистку и вот таким вот легким движением руки превращаем шоколад в прекрасную шоколадную стружку. Смотрится стружка просто шикарно, готовится очень просто, пользуйтесь, мои дорогие. И, конечно, если вам нравится рецепт, прошу вас, поделитесь им, пожалуйста, с вашими друзьями и подружками в соцсетях, с вашими близкими. Пусть как можно больше людей узнает о таком прекрасном, вкусном и великолепном торте всего из 3 ингредиентов. И украшаем шоколадной стружкой наш торт. Посмотрите, все уже готово, друзья мои. Можно накрывать на стол и садиться пить чай. Великолепный торт из самых простых и доступных продуктов, которые вы всегда сможете купить в ближайшем магазине. Давайте скорее отрежем кусочек и посмотрим на эту красоту, что у нас получилось. Как красиво смотрится. Посмотрите, какой разрез у нашего торта. Просто 1001 слой и очень много вкуснейшего крема. Дорогие мои, если вы любите высокие торты, как у меня, готовьте, раскатывайте коржи диаметром 18-20 см. Или просто раскатывайте сразу же под любимый размер в вашей тарелке для торта, на которой вы любите подавать домашние торты. Скоро Новый год, и такой торт без выпечки вам может очень пригодиться. В духовке вы можете спокойно запекать мясо или рыбку на праздничный стол, а даже если вы решите приготовить торт в самый последний момент, вы сможете спокойно это сделать, не пользуясь духовкой. Я готовила этот торт для гостей, и они подумали, что это Наполеон. А когда узнали, что это не Наполеон, а сметанник, очень удивились. Тортик, друзья, получился очень нежный, вкусный, сочный, пропитанный. Рекомендую от души. Ну что ж, прощаюсь с вами до моих новых вкусных рецептов. С вами была Олеся на канале Готовим дома. Пока-пока и скоро увидимся. Желаю вам ярких и вкусных праздников. Делитесь рецептом, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Обнимаю, целую. Всего хорошего.